Представьте, у вас все идеально. Классная планировка, красивая мебель, все стильно и современно. Вы приглашаете гостей, к вам приезжают знакомые или родственники, все собираются, начинают прогуливаться по вашему дому, и тут начинается какой-то непонятный оркестр. И тут становится понятно, что что-то не так с вашим полом. Он начинает скрипеть и издавать неприятные звуки. Поначалу кажется потерпим, но со временем все начинает раздражать и раздражает все сильнее и сильнее. И сегодня я вам расскажу, откуда берется этот скрип и как сделать так, чтобы в вашем доме была тишина и уют. Со временем деревянные полы могут начать скрипеть. Почему это происходит? Дело в том, что деревянный пол набирается из досок. И со временем эти доски начинают усыхать. Между ними появляются зазоры. И соответственно при хождении по полу, при наступании на одну из досок, происходит смещение досок друг относительно друга. И в этот момент появляется скрип. Также это может происходить из-за того, что в самом начале при устройстве пола из досок они были закреплены плохо или недолжным образом. Чем больше в доме проживающих людей и чем чаще по полу ходят, тем быстрее становится это заметно. Особенно это заметно на полах второго этажа, так как нагрузка на полы там выше и дерево ведет себя намного активнее. В итоге этот скрип может появиться даже там, где вначале все было идеально. Многие, когда слышат скрип, сразу же пытаются с этим что-то сделать. Чаще всего подбить или что-нибудь подложить для того, чтобы избавиться от противного скрипа. Кажется, что это должно помочь, ведь проблема простая, дерево двигается и нужно просто его прижать. Но это решение только временное, так как дерево продолжает ссыхать и набирать влагу. Соответственно, зазор то появляется, то уходит. И поэтому со временем, скорее всего, скрип снова появится. На самом деле нужно копать глубже, для того, чтобы убрать саму причину, а не последствия. А вы сталкивались с такой проблемой и какие предприняли решения? Делитесь в комментариях. Иногда можно услышать такой совет: залейте все бетоном и забудете про скрип. И действительно, это рабочее решение и одно из самых лучших. На первый взгляд это решение кажется странным, так как это ведь разные материалы, бетон и дерево. Но на практике эти материалы отлично сочетаются при правильном устройстве пирога самого подобного пола. Дело в том, когда мы заливаем бетон по деревянным балкам, мы распределяем нагрузку между балками. И тогда у нас получается, что при наступании на какое-то конкретное место у нас нету давления в одном месте. У нас вся нагрузка распределяется между балками. И здесь мы достигаем два эффекта. Первое, мы ушли от досок в целом и у нас нет скрипа. И второе, самое главное, мы решаем проблему виброизоляции. То есть на такой бетонный пол мы уже с легкостью можем наклеивать плитку и не бояться того, что она растрескается. Также с появлением в доме бетонного пола у нас открываются новые опции, например, такие как устройство теплого пола, который заливается непосредственно в бетон, является отличным аккумулятором тепла, и ваши ноги будут всегда в хорошем, комфортном состоянии. Опять же, как ни странно, это решение подходит не только для первого этажа, но и второго. Конечно, нагрузка на деревянные балки вырастает, но если изначально это все рассчитать, то в конечном итоге вы получите отличный жесткий пол, на который можно использовать любой материал, начиная от ламината, заканчивая керамической плиткой. Несколько лет назад я задумался об этом решении, и мы в компании разработали свой собственный пирог такого подобного пола, железобетонного по деревянным балкам. И уже более 8 лет его используем успешно при отсутствии каких-либо нареканий. Такое решение мы используем часто. Естественно, в тех случаях, когда в проекте заложены деревянные балки. Мало того, здесь есть еще один плюс такого решения. На этапе сборки мы можем не заниматься каким-то сложным бетонным фундаментом, а сразу же сделать обвязку, например, из ангарской лиственницы, которая хорошо себя показывает во влажных условиях, и приступить непосредственно к сборке стен и кровли. И когда контур замкнется, мы делаем утепление, прокладываем все инженерные системы в полах, и уже после этого, когда у нас контур замкнут и в нем тепло, мы можем заливать бетон. Это решение очень ускоряет процесс строительства, ну и самое главное, не теряет в качестве работы непосредственно самого пола. Еще одно решение, которое позволит избавиться от скрипа по деревянным балкам, это заменить деревянные доски на фанеру. Существует фанера различной толщины, в идеале даже сделать фанеру в несколько слоев в шахматном порядке. Таким образом, чтобы она создавала жесткий диск, опять же это будет помогать виброизоляции. Ну и за счет того, что фанера сама по себе уже склеена из сухих материалов, она не будет усыхать
и, соответственно, не будет возникать никакого скрипа. Мы такие решения чаще всего используем для полов второго этажа, чтобы не увеличивать нагрузку на перекрытие между этажами. Чтобы справиться с скрипом деревянных полов в квартире, то же самое. Нужно просто выкинуть все деревянные лаги и доски, залить стяжку и наклеить какой-то нормальный материал. Лучше всего использовать ламинат, плитку ПВХ, паркет и так далее. Эти материалы точно не будут создавать скрипа. На мой взгляд, все остальные решения, связанные с деревянными полами, они не помогут. Рано или поздно дерево начнет скрипеть. Поэтому единственное решение сделать так, чтобы деревянные полы не скрипели, не делать их деревянными. Лучше всего, если вы хотите все-таки в конечном итоге видеть дерево на своих полах, заменить их на ламинат, либо же на какие-то шпанированные материалы. Инженерная доска со шпоном из натуральной древесины, либо паркет. В этом случае гарантированно пол не будет скрипеть, и самое главное, не будут появляться щели, в которые забивается грязь. Использовать такой материал очень сложно, он очень капризный, и в конечном итоге захочется его чем-то закрыть. Чаще начинают делать различные дешевые варианты типа линолеума, либо еще чего-то. Лучше в самом начале продумать правильное решение и прийти к хорошему результату. Вот так, друзья, скрипучий пол — это не просто мелочь. Это действительно проблема, которая может вам испортить уют и комфорт в доме. Но, как видите, есть реальное решение, которое позволяет забыть навсегда об этой проблеме. Качественно сделанный пол — это гарантия тишины и надежности. На своем канале я рассказываю нюансы о том, как построить правильно свой дом и при этом не наделать ошибок. Поэтому подписывайтесь на канал для того, чтобы узнать больше лайфхаков и решений для строительства своего собственного дома. На этом у меня все. С вами был Сергей Корнев. До новых встреч!